Пультовая охрана квартир стала одной из самых востребованных услуг последнего времени, о чем свидетельствует растущее число жилых объектов в Киеве и Киевской области. Несмотря на видеокамеры, домофоны, секретные замки и стальные двери, статистика квартирных краж неумолима. Охрана квартир стала еще более актуальной в связи с финансовой нестабильностью и, как следствие, с увеличением числа мошенников и злоумышленников, посягающих на чужое имущество. Установка охранной сигнализации квартиры позволит уберечь свое жилище от посягательств, сохранить имущество и гарантировать безопасность членов семьи. При установке охранной сигнализации в квартире можно использовать беспроводные датчики, которые не потребуют дополнительных коммуникаций. Пультовая охрана квартир от компании Sirius имеет и другие преимущества. В частности, срабатывает сигнал снятия охраны по принуждению, если злоумышленник попытается проникнуть в квартиру вместе с хозяином. Наш пульт находится под круглосуточным наблюдением. Если поступает тревожный сигнал с датчиков, то обслуживающий персонал пульта регистрирует и анализирует его в считанные минуты. После этого к вам домой направляется команда для задержания злоумышленника. Когда дело касается сотрудников Sirius, то клиентам гарантируется особый уровень профессионализма и подготовки, а также умение работать в самых экстремальных ситуациях.